Вот он и заброшенный парк. Сдалюка какая? Красота какая. Круто, да? Что, думаешь, пойдет? А вдруг, может, они их прикармливают? Иди сюда. Ну что? Да? Ну сейчас с той стороны попробуй. А где она? А, вон. Почему она так быстро убежала? Да вон она уже там. Ну все? Круто, да? Вот и заброшенный парк, блин. Это круто. Ты как будто это, закладку ищешь. Наркотики это плохо. Еще один скворечник. Ну, ступенечки. Красиво. Речку надо найти сейчас. Должна быть речка где-то. Блин, тут прям на великах хляпа горсать, как классно. Да, ну да. Очень жалко, что камера не передает все вот эти вот рельефы. О, какая речка, слышишь, надо за удочками идти. Офигенная. Классная речка. Там прям вороны огромные. Глянь, какие деревья. Красиво. Ага. А, она узенькая. А сдалека казалась такая прям. Пошли там где-нибудь сфоткаешь. Ты сегодня прям героиня видео. Чисто тебя снимаю. Красиво? Да, пошли так, по хребту. Нам дальше. Туда, на каскад водопадов. Тоже как этот Mountain to Hell, да, на великах? А что ты с собой водички взяла? А что ты мне не сказал, что водичка есть?
Хорошо. Водичка. Хорошо. Да мы уже почти пришли. По идее. Я могу ошибаться. Не-не-не. Вон какие-то эти дачи как раз. И нам туда дальше. Тут, наверное, билеты продавали когда-то. Ну, мне так кажется. Вот это ветерок, по-моему. Ну, по-любому ветерок. Сюрприз. Там за сюрпризом ромашка. Ой. Сейчас мы к чертовому колесу подойдем. По-моему, туалет, да? Где? Ой, нет? Да, наверное, тут туалет. Скорее всего. Вот такие, друзья, парки строили по всему Советскому Союзу. Вот. И в Припяти такие же. Такой же. Вот же люди на лавочках гуляют. Вот это вот интересно. Да. Непонятно. Что это? Он еще куда-то аллея идет. Пойдем? Пошли. Фух. Это сторона. Да, по-любому, да. Вон даже мини-душ. Урна покрашенная. Там наверху было похолоднее, там ветер был. Угу. Еще один скворечничек. Вообще, если, конечно, не сохранять этот парк вот так вот, как какое-то наследие, могли бы разобрать, сдать весь этот металл и на вырученные деньги построить пару таких уже аттракционов, правильно? Ну, хотя бы детских площадок, Вот. этих, на которых полазить можно. Да. Чертово колесо. Почему они называют чертовым колесом? Да черт бы его выбрал. Черт его знает. Так, ну сейчас мы, короче, вернемся к машине, объедем весь этот парк и пойдем попробуем найти этот каскад водопадов. Мы сейчас ходили, пешком пытались дойти, но там мы уже с холм перешли, смотрим далековато. Поэтому вернемся, сейчас попробуем объехать, найти. Мы сейчас перекусим что-нибудь. Иди орешек дам. Сейчас будет прыжок. Сейчас будет прыжок. Ой, это ж далеко. Давай, Она ж малыш. даже Она устоять не маленькая, может. она маленькая. Она еще... Та белка была крупнее. Я не знаю, хоть иди снизу лови. Она выбирает, которая ветка. Я такого в жизни не видел никогда. Мне страшно стало за нее. Спускается. Задница спускается с той стороны, да? Угу. Интересно, подойдет, не? Да не, она сваливает. А ну все уже. Охренеть, тут белок сколько развелось. Ты видел этот полет? Да! Я его в слоумо видел. Я думала, все. Чего? Да постой так. Посмотрим. Давай, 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 давай. У-у-у! Хорош. Вообще красавцы, да?
Прикольно. У-у-у. Да, вижу. Летят. Да, ну они летят, конечно. Ага. Воу, вообще летит хорошо. Да. Вот так вот, друзья, в воскресенье у нас проходит. Интересные места находим. Все, погнали. Да, давай же рассказаем, как они вылетят отсюда. Сейчас пока отсюда. Ну давай. Попробую сейчас туда увеличить на трамплин там. Вот этот вообще высоко. Пойдем. Ага. Вот это будет место. Да все, поехали. Вот, друзья, уже подъезжаем. Смотрите, как здесь высота воды с одной стороны. И хрен знает где. Надеюсь, все передает. Спиннингистов много. Вот, ну все, сейчас подъедем, уже покажу водопады. Вот, друзья, доехали. Надеюсь, что меня слышно. Каскад водопадов. Вот так вот просто на Google картах открываете, видите какое-то интересное место и думаете, что б не поехать. Мужички он рыбку ловят. Что, садись вот здесь вот, а я тебя оттуда сфоткаю, вот так будет все видно. Только не шваркнись. Остановились чуть-чуть порыбачить тут. Буквально минут на 15, на 20. Есть хотим. Да. Ксюха воблер мой зацепила. А, еще один воблер зацепила, да? Отцепила. Вот этот зацепила. Дорогой. Чуть-чуть крючочек разогнула. Это прям вообще бусинка такая. Вишенка. Вот. Короче, Ксюха охотится за кушком, я за щучкой. Ну, с ними как батя закидывает. Подожди, я вытяну сначала. Да хай лежит на дне, там нет Не ничего. надо. Тогда быстрее мотай. Я лучше в траву запутаю, наверное. В камни опять. Так. Блин, ну вообще не с той стороны снимаю. Страшно. Нормально. Не знаю, ничего не вижу. Мне там на 70 кинул. Сейчас тут такой этот ударчик онлайн.
Друзья, за грибами мы ездили в этом году, вот осенью, наверное, 4 раза, да? В сосновый лес ездили, хотели маслят насобирать. И все мимо, ни одного гриба не нашли. Вот, зато подъезжаем к лесу, стоим, ну, выходим уже ищем там, с лукошком, как положено, заряженным. Постоянно подъезжают машины и сидят, наблюдают, смотрят. Кумарят-то, короче. Ну, не знаю, мы, наверное, в этом году уже с грибами не будем даже пробовать. Тем более я посмотрел группу почитал. Грибники Донбасса. А вот маслят почти ни у кого нет. Может, еще на рыбалочку повыезжаем. Кушать уже хочешь? Сейчас поедем кушать. Вот так вот картошечка. Соус. Радости нет предела. Ну, может, надо было там посидеть. Ну, что-то мы так это... Торопимся. Там темно. Показывай бургер давай. Открывай. Ну, Помидоры. такой, нормально. Лучок там он репчатый. Зажаристый. Все, народ. Так, друзья, мы хаваем. Вам всем спасибо, кто посмотрел. Кто не посмотрел тоже. Все, всем пока.